Всем привет, котята, с вами Котик Шустрик. Я очень занят делом. А что такое видео тут такое? Я хочу рассказать вам очень важную информацию, которая должна быть у вас. Если вы пишете комментарии по несколько раз, под каждым видео первыми, то мы не можем передавать приветы. Мы не можем передавать привет тем, тем, кто уже получал привет, потому что так будет неправильно. И надо передавать приветы всем подписчикам. Так что троллоло. Сейчас вам расскажет информацию Маркиз. Это камера стоит, дайте поспать. Да, от Маркиза мы так ничего и не добыли. Маша, расскажите мне, ты что, сам не можешь рассказать? У меня тоже, в принципе, важное дело. Блохи закусали. Надо тебе будет когда-нибудь купить средства от блох, Шустрик. Поэтому... Шустрик, что ты делаешь? Что ты делаешь? Не надо это делать на камеру. Никому не интересны твои шарандулы, Шустрик. И что? Просто кот. Что-то тут такое. Так, бегите к Маркизу лучше, я буду спать. Ну хорошо, Шустрик, раз ты так хочешь. Маркиз. Маркиз! Так, надо его побудить немного. Ну дайте поспать человеку. Ты не человек, ты кот. И что? Моя корова! Не трогать мою корову! Вот вам пятка моя! Вот вам кулачок! Дайте поспать! Маркиз, ты же говорил, что информация будет. Да, ребята, Маркиз сегодня... Кто это там храпит? Опять заснул. Издевательство. Так, сейчас мы будем нашего Маркиза будить с помощью воздушного шара. Маркиз, вставай. Нет, не хочет. Что это с ним? И когда он приходил, мы с ним... Нам нужна ваша помощь. Конечно. Ваш друг, кажется, ранен. Здесь есть другой выход. Моя пяточка, ты должна блестеть, сверкать. Шустрик, что ты делаешь? Мою пяточку мою. Мою пяточку. Опять кто-то храпит. Может, это Маркиз? Не знаю. Иди посмотри, а я умываюсь. Жанночка, это мой племянник. Разве вы не слышали, что он не говорил? Маркиз, ты так скоро дедушкой станешь, пока будешь спать. Не хочу. Ой, что это там? Пакетик корма. Пакетик корма. Маркиз! Маркиз, ты так дедушкой станешь. Это ты, Шустрик? Да, это я был. Что ты хотел? Маркиз, дедушка Храпун.
Я не храпун, сам ты храпун. Ты чистый. Ты чистый, полный чистый. Полный чистый. Кто полный чистый? Полный чистый говнюк. Чего? Того. Маркиз, не рано ли для таких слов? Ой, кто это? Опять кто-то пакетиком корма засыпал сыл. Дайте поспать. И так почти каждый день. А всем пока-пока. Бум. Бум. Подпишись на каналчик и поставь свой лайк, потому что очень важен он для нас.